Так, всех приветствую. Тур Ибрагимов. Наоборот, Ибрагимов тур. Прыгаем с зиплайна. Вот, бариста. Отправляю чисто в далекий путь. Так что этому человеку я доверяю больше всего. На первый день с ним Ну, знаком. у него просто больше вариантов нету. Понимаешь? Да, Блин. И у вас нету, если. Так что Ибрагимов тур бронируем. А так И он, запускаем. а так он долетит. 100%.